Третья импровизация называется «Звуковые эффекты». В этой импровизации принимают участие два игрока. Это Александр и Роман. И в этой импровизации нам понадобится помощь зрителей. Кто-нибудь желающий? Я когда проходил, раздавал бумажки, там было много желающих. Кто хочет поучаствовать? Прошу вас. Вот, прекрасно. Прекрасно. Задача зрителей будет с помощью микрофонов. Друзья, выдайте микрофоны зрителям. Вам понадобится обязательно. Но это правило, я прошу вас. Так вот, задача зрителя будет с помощью микрофона и своего голоса озвучивать действия актеров. Да, займите свои места. Давайте мы сначала прорепетируем, как это может выглядеть. Сначала вот, представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Олеся. Олеся, очень приятно. Олеся, вы работаете с Александром. Александр сейчас что-то сделает, а вы попытаетесь озвучить его действия. Сейчас я возьму один стакан с водой, а другой пустой стакан. И попытаюсь перелить из одного в другой. Итак. И обратно. А теперь чокнусь. Замечательно, по-моему, все получается. Поближе микрофон. Да, Олесь, держите поближе микрофон, а то плохо слышно. А вас, простите, как зовут? Ира. Ира, очень приятно. Сейчас Роман что-то такое продемонстрирует, а вы постарайтесь озвучить это. Я сейчас открою бутылку шампанского. Замечательно. Но мне кажется, ребята сработались. И чтобы не тянуть, я тоже вот вытянул тут бумажку и нашел замечательное место действия. Музыкальный магазин, как раз подходящее. Продавец. Это будет у нас Александр. И покупатель, у которого нет слуха. Это будет Роман. И покупатель, у которого нет слуха, пришел покупать музыкальный инструмент. Итак, начинаем. Бамба-лейла! Бамба-лейла! Папа, я буду танцевать. Прекрасный звук. Как ария, да? Это же музыкальный магазин. Мне нужен какой-нибудь музыкальный инструмент Так. для... Вы по адресу? Да, для занятий дома. Но погромче. У кого дома? У меня. У вас дома? Да. Погромче. Да. Давайте я попробую предложить вам барабан. Угу. Так, я возьму палочки. Внимание. Бах-бах-бах-бах-бах-бах-бах! Во, мне нравится, дайте я. Давайте попробуем убрать палочки. Можно и просто голыми руками, смотрите. Божественно, божественно. Ну-ка я. Бабушка, пожалуйста. А у меня лучше. Замечательно. Берете? Да. Подождите, я отложу. Тромбон. С удовольствием. Это что, духовой, да? Предположим. Сейчас узнаем. Так, ну и как-то... Это духовой? Ну, по-моему, поцарапало. Можно я попробую? Пожалуйста. Я еще даже вроде не знаю, а он уже играет, это замечательно. Волшебный тромбон. Волшебный? Если вы немножко сначала поцарапать. Ну-ка. Хорошо. У меня абсолютный слух. Это было ля сейчас, а сейчас будет ми, смотрите. Так, давай. А теперь я сыграю. Вы знаете, 10 лет работаю в музыкальном магазине, но впервые слышу, как звучит по-настоящему тромбон. Это замечательно. Хотите? Нет, давайте я вам предложу скрипку. Скрипку. Это... Замечательная скрипка. Скрипка, это... Конечно. Это... Конечно. Давайте. Готовы? Да. И...
как я в душе, когда пою. А может я поднастрою чуть, давайте. А вы не работали никогда в музыкальном магазине? Нет, вы что? Я работаю в оркестре. Продолжим. Да. Ну, на контрабасе. Хорошо. Давайте контрабас. Контрабас? Давайте. Так. Так. Готовы? Да. И... А я в это время на барабане.